Здравствуйте! Вы смотрите передачу «Беседы у камина», и мы продолжаем общаться с настоятелем Староладожского Никольского мужского монастыря игуменом Филаретом. Отец Филарет, здравствуйте! Здравствуйте! Большое спасибо за приглашение. Православные верующие встречают Светлое Христово Воскресенье. Праздник Пасхи любим не только в нашей стране, но и во всем православном мире. Расскажите, пожалуйста, о его традициях, обычаях, как встречают Пасху. Пасху, конечно же, ждут все верующие христиане, потому что это вообще смысл нашей христианской веры. Апостол Павел говорит: если не воскрес Христос, то тщетна наша вера, тщетно упование. Мы всегда говорим, что Светлое Христово Воскресенье – это особый день, потому что в этот день мы вспоминаем, как Господь наш воскрес из мертвых, победил узы смерти. Мы вспоминаем этот день как победа добра над злом, света над тьмою. И действительно, традиций встречать этот праздник очень много. Мы приходим, безусловно, на пасхальное богослужение, мы совершаем крестные ходы, мы приносим на освящение наши пасхальные приношения, которые потом уносим к себе, делимся со своими близкими. Безусловно, традиция – это приветствовать друг друга вот этими уникальными словами, апостольскими словами «Христос воскресе». И много-много чего можно рассказать об этом дне, потому что он вобрал в себя многовековые традиции нашего русского народа. Мы знаем, что, если вспоминаем Русь нашу, было очень много народных традиций, да, традиционно в это время проходили гуляния пасхальные и прочее, прочее. Поэтому, конечно же, мы встречаем Светлое Христово Воскресенье с осознанием того, что Господь рядом с нами, и то, что когда-то произошло в далекой земле от нас за тысячи километров, является средоточием вот всего доброго, светлого, что переживает человек на протяжении всего года. Потому что для многих 1 января Новый год начинается, а для нас, верующих, все-таки от Пасхи до Пасхи мы живем. Ну и многие в этот день радуются, друг друга поздравляют. Безусловно, надо поздравить своих близких, написать СМС или просто позвонить. И, конечно, быть сопричастным вот этому великому событию. Даже незнакомые люди на улицах попадаются, поздравляют со словами «Христос воскресе». Почему бы нет? Конечно, конечно. От наших зрителей продолжают поступать вопросы. Давайте вначале обсудим те, которые связаны со Светлым Христовым Воскресеньем. Я напомню, что благодаря телеканалу «Союз» нас смотрит огромная аудитория, и вопросы нам присылают со всех уголков земли. Скоро мы будем произносить замечательные слова «Христос воскресе, воистину воскресе». Не является ли свидетельством события, описанное в Священном Писании, доказывающее, что Христос воскрес? Это когда Он ослепил Савла на пути в Дамаск. Безусловно, безусловно. Это доказательство. Вообще, доказательств воскресения из мертвых Христа существует несколько, можно сказать. Во-первых, не было, если это все было подстроено, как говорили евреи учениками, то где же тело? Доказательство воскресения Христа – это пустые пелены и пустой гроб, в котором лежало драгоценное тело Христа. И, безусловно, доказательствами Его воскресения мы читаем в Священном Писании, особенно в последних главах, у всех евангелистов, когда Господь является своим ученикам, когда Он, поддерживает их, ободряет их. И явление Савла на пути в Дамаск, он туда направлялся для того, чтобы убивать и гнать христиан, это уже более поздняя такая история, можно сказать, первохристианская история апостольского времени. Безусловно, Господь пребывает, как апостол Павел говорит, в неприступном свете. И этот неприступный свет увидел и ослепил будущего апостола, будущего проповедника христианства. Да, действительно, это является доказательством, еще одним доказательством, что Христос воскрес из мертвых. И живет. И многие зрители интересуются, как же все-таки правильно красить яйца. Скажите, пожалуйста, как правильно украшать яйца на Пасху? Сейчас многие используют наклейки. Скажите, это разрешается или обязательно именно красить? Традиция красить яйца, безусловно, уходит тоже в историю. Мы вспоминаем Марию Магдалину, которая должна была попасть к императору. А к императору всегда люди приходили, принося что-то с собой, дар ему.
Вот у нее ничего не было, кроме обычного яйца, которое она преподнесла, легенда такая, да, преподнесла императору. И Мария Магдалина рассказывала ему о том, что сама была свидетельницей, да, о том, что Христос воскрес из мертвых. Тогда император усомнился и сказал: это невозможно, чтобы кто-то смертный воскрес. Потому что так же невозможно, как твое белое яйцо превратиться в красное. И тут же на глазах произошло чудо. Яйцо обычное превратилось по цвету в красный цвет. Поэтому, безусловно, это тоже наша традиция. Люди могут использовать различные средства, чтобы окрасить. Вообще нужно понимать, что во всем есть своя символика, потому что яйцо – это символ новой жизни. Потому что вот эта скорлупка, которая, значит, все окутывает собой, это те каменные стены пещеры, в котором лежал Христос, который воскрес из этой холодной каменной пещеры. Поэтому все в христианстве символично. А как красить, уж люди пускай выбирают сами. Ну, многие используют луковые перья, яйца окрашиваются это в такой традиционно. рыже-красный. Я тоже вспоминаю свое детство и вспоминаю своих родителей. Безусловно, вот то, что было тогда в советское время нам, значит, доступно, это, конечно, шелуха. И окраска мне больше нравится, чем другая. А как вы относитесь к яйцам Фаберже? Вот Фаберже. Ну, это произведение искусства, конечно. Тоже делалось специально ко дню праздника Пасхи, поэтому тоже интересная традиция дарить такие подарки. А вот традиция, когда люди на Пасху друг друга стукаются яйцами. Это всего лишь наша традиция. Она идет вот из тех гуляний, потому что было много игр, много забав у русского народа, катание яиц там с горки, еще что-то. Да, то же самое, это всего лишь традиция нашего русского народа веселиться и через это веселье прославлять воскресшего Христа. А еще у меня бабушка оставляла яйцо на Пасху и целый год хранила его у свечницы. Но есть такая тоже традиция. Есть тоже такая традиция сохранять как знак воскресения Христа. Оно, понятно, усыхает со временем, да, теряет свои, так сказать, какие-то естественные стороны. Но вот есть такая традиция, так же, как хранить, допустим, вербу от освящения к освящению, из года в год. А потом его бросают в речку. Еще вот ну, так было принято. Это уже, да, можно и бросать в речку, можно непопираемое место. Вообще, если у нас есть святыни, которые приходят, допустим, в какую-то негодность, икона теряет лик, то, конечно, это придается или сжигается, или в непопираемое место. Отец говорит, не могу не спросить об одном удивительном событии, которое случилось совсем недавно. Житель Волхова, буквально на днях, обнаружил интересный предмет. Это старинный артефакт в виде православного креста, которому уже больше 500 лет. Он эту находку отнес в ваш монастырь. Вот расскажите, какова судьба теперь? Это не первая находка, потому что прошлый год в мае где-то пришла тоже к нам женщина, которая также копала огород, как и этот человек, и на своем приусадебном участке нашел вот такую вот вещь. Да, потому что все равно земля, она свое отдает. Вопрос другой. Безусловно, мы понимаем, что эти вещи очень ценные и в плане исследований дальнейших и прочее. Поэтому я думаю, что впоследствии, потому что у нас много таких ценных вещей, которые люди приносят в монастырь. Мы не можем им запретить это делать. Поэтому мы собираем это как коллекцию. Я думаю, что впоследствии мы обязательно проведем переговоры с Институтом археологии, который располагает в Санкт-Петербурге, и будем просить, конечно, сделать здесь у нас археологический отдел или археологический кабинет, чтобы можно было вот те вещи, которые люди находят, приносят. Это просто находки. Люди не используют специальные металлоискатели или специально, да, как черные копатели мы их называем, которые нарушают законодательство Российской Федерации. Это то, что находят люди. А у нас земля древняя, поэтому даже вот у нас наступает весна, и мы обязательно на своей территории что-то обязательно находим. Поэтому обязательно мы хотим со временем сделать это в отдельный каталог. Я думаю, что управление института пойдет навстречу. Но если нет, думаю, найдем другие способы, чтобы вот эти вот находки, вот эти вот святыни не просто лежали в музее, да, а еще приносили, безусловно, пользу. Нашли применение. Конечно, нашли применение, были описаны и внесены в каталоги, потому что я понимаю, насколько это очень важно. Археологические вот эти находки, они зачастую бесценны.
Отец Филарет, а к нам поступил еще один вопрос, который касается воспитания и воцерковления детей. Человек спрашивает, как привлечь детей к церкви, к вере. С чего бы я ответил на этот, с чего бы я начал отвечать на этот вопрос? Прежде всего, безусловно, о крещении детей. Часто люди, не понимающие всего происходящего, начинают осуждать, вот, что вы детей несете, маленькими крестить, вырастет, поймет. На самом деле мы крестим осознанно своих детей, по вере родителей и восприемников. То есть родители верующие, православные христиане, они хотят ребенку передать не только материальные составляющие, не только сделать его воспитанным, правильно одеваться, сосуществовать в этом обществе. Да? Они еще передают ему духовную сторону жизни. Каким ты должен быть, как ты должен поступать, как ты должен мыслить, что ты должен отвечать, когда ты встречаешься в этой жизни, или с несправедливостью, или наоборот, с какой-то добротой. Поэтому, безусловно, детей воспитывают. У каждого, наверное, в каждой семье свой есть секрет. Секрет воцерковления. Ходят постоянно всей семьей на богослужения по субботам, воскресеньям. Если дети уже начинают подрастать, зачастую их отдают куда? Воскресные детские школы, где они тоже могут общаться со священником или с грамотными православными педагогами, которые много рассказывают о вере, о религии нашей, о Боге, о святых и прочее, прочее. Поэтому, конечно, сам процесс воцерковления, он не очень простой, наоборот, сложный. И даже всегда говоришь родителям, будьте готовы, что ребенок может и отойти от церкви. Потому что бывают внутренние кризисы, которые заставляют иногда самому ребенку что-то пересмотреть. Да? Но не надо этого бояться, потому что те семена, которые будут посеяны родителями, и еще раз хочу сказать, от родителей ребенок научается многому. Как правильно верить в Бога, как правильно поступать, как правильно мыслить. Поэтому, безусловно, даже если будет какой-то кризис юношеского возраста, молодой человек отходит от церкви, ему иногда бывает это скучно, не нужно и неинтересно, потому что другие интересы появляются на горизонте. Вот в этот период, безусловно, молитва родителей должна быть усилена, и, безусловно, ребенок должен быть всегда в поле зрения своих родителей. Никогда нельзя бросать, даже если вот что-то случается подобное. Вот. Но еще раз хочу сказать, опыт и практика показывают, что воцерковление детей, оно не проходит бесследно. Ребенок поздно или рано все равно вспомнит своих родителей, веру своих родителей и вернется назад. Ну, а священники всегда поддержат. А мы всегда поддерживаем, мы всегда, так сказать, на страже, чтобы помочь, поддержать, где-то какой-то совет дать в меру наших сил и возможностей. Вот. У нас есть интересный архивный сюжет, снятый еще в 1998 году в храме Иоанна Предтечи на Малышевой горе вот, на эту тему. Давайте посмотрим. Мы снимали эти кадры в минувшее воскресенье в церкви Иоанна Предтечи в Старой Ладоге, в единственной действующей там церкви. О том, что привело сюда в этот день множество прихожан, рассказывает смотритель храма Иосиф Пивник. Служба в храме началась с 1992 года. Но только с появлением здесь отца Евстафия началась реставрация храма как внешнего, так и внутреннего интерьера. За это время полностью отреставрирована трапезная, предел Параскевой Пятницы. И вот сегодня мы начинаем службу в Большом храме. Правда, там еще не все окончено, но все-таки за это время удалось сделать так, что уже можно проводить службу. В храм Иоанна Предтечи приходят не только ладожане. Едут из Волхова, Волховского района и даже из Санкт-Петербурга. Очень много детей приходит сюда. Они помогают вести церковное хозяйство, поют в церковном хоре. Детский хор под руководством опытного регента репетирует регулярно. И есть девочки, которые поют вполне профессионально. Они ездят по храмам, монастырям, узнают очень много интересного и полезного. Только в прошлом году появились в храме колокола. А свои звонари уже есть. Научились в других храмах и теперь плывут над Старой Ладогой, как встарь, колокольные звоны. Для детей организуют в храме праздники. Раз в году, 29 декабря, разыгрывают так называемое печное действо. И это у такой прекрасной настоящей печки. Разыгрываются и библейские сцены, в которых дети и взрослые участвуют с удовольствием. Происходит все это в прекрасной трапезной. Здесь после службы
может отведать даров Господних любой прихожанин совершенно бесплатно. Об этом заботится Александра Прокофьевна Антонова со своими многочисленными помощниками. Настоятель храма отец Евстафий особо почитает безвинно убитых детей последнего российского императора Николая II. Прекрасный портрет старших сестер Татьяны и Ольги на почетном месте в трапезной. Вот на таких примерах высокой духовности и воспитывают здесь ребятишек. И не только в самом храме. Вместе с наставниками ездят они в театры и музеи по историческим местам нашей Родины. Отец Филарет, продолжаем отвечать на вопросы зрителей. Вот вопрос прислал человек, который не представился. Хочу исповедоваться в своих грехах, но стесняюсь священников, ведь они тоже люди. А наш поселок маленький, и все друг друга знают. Скажите, можно ли прийти в храм и исповедоваться перед иконой без участия священника? Исповедоваться, конечно, можно. Даже у нас существует в конце вечерних молитв повседневное исповедание грехов, где мы просим у Господа простить нам все те, можно сказать, мелкие, но небольшие грехи, помышления, которые мы совершаем на протяжении всего дня. А что касается исповеди, то, безусловно, это таинство не может совершаться без присутствия священника. То есть священником Бог еще во времена апостолов, через апостолов священникам дается власть вязать и разрешать грехи. Прощает Господь, ослабление влияние греха на душу человека, безусловно, совершает священнослужитель. Вы можете прийти, конечно, в храм помолиться перед иконой, но это не будет таинством, это будет ваша всего лишь покаянная молитва, которая имеет место быть, и она действительно Богом принимается. Но все-таки не надо этого стесняться, потому что вы же все-таки, когда идете к врачу незнакомому, вы же не стесняетесь сказать о своих телесных недугах. Некоторые стесняются. Даже некоторые, возможно, но все равно мы идем к врачу, и даже если болеем какими-то болезнями, которых не поделишься, все равно мы врачу должны сказать все симптомы и прочее. Вот так же здесь о духовных болезнях не надо стесняться говорить священнослужителю, потому что он на это и поставлен. Большой город, маленький город, я все понимаю прекрасно, но нужно преодолевать в себе вот это вот несвойственный страх. Дальше Степан из города Красноярск пишет. У него 3 вопроса, связанные с монашеской жизнью. Вот интересуется. Монахи при постриге меняют имя. Скажите, отмечают ли они свой день рождения или именины? Конечно, отмечают и день рождения, отмечаем, и, конечно, именины, имя, которое человек носит. То есть, которое имя по паспорту? И по паспорту, и которое дается при постриге. Получают ли монахи пенсию? Вот, социальные выплаты. Так как мы являемся гражданами Российской Федерации, безусловно, мы должны соблюдать законодательство, поэтому священнослужители, как и другие работники религиозных организаций, они могут быть оформлены и получать определенную зарплату. Вопрос в том, что мы не можем рассчитывать, потому что церковь живет за счет пожертвований, мы не можем рассчитывать, сколько пожертвований принесут сегодня или завтра, а от этого зависит размер. А размер оплаты налогов, он всегда одинаковый, он должен проводиться в срок и согласно тем минимальным заработным платам, которые имеют работники религиозных организаций, монастырей или приходов или храмов. В основном, конечно, если приходят работать люди, они несут, так сказать, послушание добровольцев и получают тоже пожертвования. В основном это делается так. А что касается монахов, то, конечно, те, которые должны заработать стаж и со временем получать пенсию, для этого наш монастырь, в том числе, все делает возможное по закону. И 3-й вопрос. Почему священников хоронят внутри монастыря? Откуда такая традиция? Это пошло действительно из истории, наверное, потому что строился храм, а вокруг храма всегда возникало кладбище. Практически всегда тогда. Вот кладбищенские храмы мы знаем, которые повсеместно, так сказать, усеяны в наших глубинках. А хоронить на территории монастырей, это то же самое, потому что вообще сегодня мы говорим о необходимости монастырю, как и другим, наверное, обителям, иметь свои участки для братских захоронений, потому что все равно время идет, и поздно или рано, вот сегодня, к сожалению, наш монастырь не имеет такого участка, но я думаю, что поздно или рано
Вопрос, конечно, нужно будет решать, чтобы монастырь имел вот братское кладбище, куда можно впоследствии хоронить монахов, которые потрудились в обители. Где это будет, на территории или за территорией, на местном, так сказать, погосте, или это будет в каком-то другом месте, это нужно решать дополнительно. Дальше Анатолий из Волхова спрашивает, кто создал Бога? Бога никто не создавал, Он всегда есть, был и будет. Бог есть само, вот как Бог вечен, то есть вечен тот, кто не имеет начала, не имеет своего окончания, вечность, вот так же Он. Бога никто не сотворил, Он всегда был, есть и будет. Дальше Иван из Москвы. Еще недавно я думал, что жизнь бесконечная, и я буду жить всегда. Со временем понял, что когда-нибудь придется покинуть этот мир. Но я этого не хочу. Я очень люблю жизнь. Скажите, почему Бог создал человека смертным? Человек был создан бессмертным существом. А когда первые люди ослушались Бога, ослушались от слова «ослушаться», да, не послушаться, и впустили в этот мир искажение, грех, проклятие, смерть вошли в этот мир благодаря тому деянию, которое сотворили первые люди. В чем заключалось это деяние? Не в том, что они съели там какой-то плод, хотя Бог их предупреждал, не делайте этого, потому что смертью умрете, как только вкусите. Но они допустили мысль, что мы тоже хотим быть богами. Мы хотим быть, как дьявол их искушал. Вот это самое страшное. Когда они только сделали это, когда они отошли от Бога, человек становится смертным существом. Уже тление касается его. А что касается нашей жизни, мы всегда говорим и просим, нужно ценить свою жизнь, не проматывать ее, не бесполезно проживать свои дни, а делать так, чтобы жизнь была наполнена смыслом. Каждый день, каждую секунду, минуту, каждое дыхание надо беречь, потому что жизнь есть дар Божий. И, как мы всегда говорим, второго шанса прийти в этот мир у нас никогда не будет. А что касается смерти, перехода из этого мира в другой, это неизбежность, она будет для всех, она никого не обойдет стороной. Поздно или рано мы все переселимся, так сказать, да, в Божьи обители, если человек достоин этих обителей будет. Поэтому мы все должны об этом помнить. Нельзя об этом забывать. Дай Бог, чтобы... понимаете, еще раз хочу сказать, не надо жить, что будет. Живите сегодня. Что есть сегодня, это прекрасно, это настоящее. А то, что будет потом, посмотрим. Отец Валерий, расскажите, пожалуйста, как будут проходить богослужения на Пасху и предпасхальные дни и освящение? Из года в год мы начинаем уже освящать пасхальное приношение в нашем монастыре с 10 часов до 18. Будет дежурный священник, который будет совершать освящение на территории монастыря. В 13 часов в субботу по традиции мы освящаем пасхальное приношение на Малышевой горе в храме Рождества Иоанна Предтечи. Ночное богослужение традиционное 12 часов ночи, с субботы на воскресенье совершается крестный ход торжественный, божественная литургия. И где-то в 2 часа примерно, в 2, полтретьего будет ночное освящение пасхальных приношений. Традиционно люди приходят на службу, а после службы уже освящают то, что они принесли, и потом унесут домой. В самый день Пасхи у нас богослужение начинается в 10 часов, и также после этого богослужения будет уже завершающее освящение пасхальных приношений. И в воскресенье же в 13 часов в церкви Рождества Иоанна Предтечи мы совершаем также освящение пасхальных приношений. Поэтому всех приглашаем, всех призываем разделить радость воскресшего Христа и, безусловно, чтобы эта радостью мы поделились с нашими близкими, чтобы мы не забывали творить добрые дела и даже в такой светлый день. Отец Филарет, к сожалению, время нашей программы подошло к концу. Я вас хочу попросить обратиться к нашим телезрителям в этот замечательный светлый праздник. Дорогие братья и сестры, перед наступающим Днем Светлого Христова Воскресения, безусловно, хочу пожелать каждому из вас милости Божией, радости духовной. Хочу, чтобы Господь утешил всех тех, кто требует этого сегодня, особенно в наше непростое время. Поделитесь радостью в воскресшем Христе с теми, кто находится рядом с вами. Позвоните, кому давно не звонили. И самое главное, конечно же, исполняйте заповедь Божию.
друг друга тяготы носите, и так исполните закон Христов. Это апостольская мудрость, но она актуальна и, конечно же, сегодня. С праздником вас, дорогие мои! Огромное вам спасибо за интересную беседу. Время полетело незаметно. А я напомню, вы смотрели передачу «Беседа у камина». Дорогие друзья, присылайте ваши вопросы игумену Филарету через сайт Староладожского Никольского мужского монастыря или страничку Волхов ТВ. На сегодня это все. Всего доброго и до встречи.